Здравствуйте всем! Вот уже 4 месяца, как я владею тачкой своей мечты Nissan X-Trail T31 кузов 2012 года выпуска. Приобрел этот автомобиль БУ. Был один хозяин. Вот. Хозяин наездил где-то 65 тысяч. Ну там уже 68 за 4 месяца. 69 почти. Вот. Что произошло? Значит, появился звук в руле. Вот. Посмотрел видосы. В принципе, видосов полно, как это устранять, но для кучи, так сказать, поделиться опытом, как оно устраняется. Ни разу этого не делал. Буду делать первый раз. Постараюсь все тоже снять подробно, чтобы все было ясно и понятно. Так, постараюсь записать, что за звук у меня появился в руле при вращении, поможет ли мне это устранение. Вот при интенсивном вращении руля вот такой вот вой, можно его так назвать. Вот. Там идет вал, кардан между, значит, когда входит в моторный отсек, есть резиновая прокладка. Вот ее-то и будем смазывать. Говорят, просто можно побрызгать, но один опытный уже там товарищ сказал, что это ненадолго, надо полностью разобрать, снять ее, вычистить и хорошенько смазать смазкой. Литолом, говорят, смазывать не рекомендуют, потому что вроде как он резину разрушает, поэтому просто силиконовой смазкой. Ну, приступим. Так, вот я тут залез. Значит, вот мы имеем карданчик. Вот его тут защищает кожух. Вот там вверху. Вот там. И вот тут вот защелки. Их надо вывести из зацепления вверх, приподняв. Сейчас я это сделаю и продолжу дальше. Так, значит, вот я снял этот кожух. Вот там один защелка, вот вторая защелка, вот если видно, туда крючочки вставляются. Значит, вот вал, вот карданчик тут. Вот. Ну, тут пыль, грязь. Сейчас постараюсь это тут все почистить. И вот она, собственно, вот если вот так вот немножко, вот и видно вот это вот сама резинка. Вот там тоже похоже, что уже пыль, грязь. За 5 лет, уже 6-й год скоро будет в машине. Никто туда не заглядывал. Значит, вот пришло время. Ладно, продолжаем. Вот так она там крутится. Мучился, вот такая, в общем, получилась резинка. Вот так вот. Если кто будет ковырять, то зацепляйте за пластмассу, вот, потому что она идет целая. Пластиковый защитный кожух, который необходимо демонтировать. Это можно сделать, если его потащить вверх, тем самым выведя из зацепления крючки зацепы. Их 2 штуки, слева и справа от вала. Пластиковый защитный кожух демонтирован. Пластиковый защитный кожух. Вот таким образом выглядят крючки зацепы, которые необходимо вывести из зацепления. На данной фотографии можем наблюдать резиновую уплотнитель заглушку, разделяющую моторный отсек от салона, в которой вращается вал, и в результате чего там происходит трение, которое вызывает
скрип. Этот болт нужно выкрутить. Болт на 16. На данной картинке можем видеть втулку, которая вставлена в паз вала. Ее нужно отвести в сторону, иначе кардан снять не получится. Втулка отведена в сторону. После того, как карданный вал демонтирован, рекомендую все тщательно прочистить от пыли и грязи, чтобы она не попала внутрь. Резиновый уплотнитель подцепляем отверткой и аккуратненько вытаскиваем. Лучше всего это получится сделать, если подцеплять снизу по картинке. Тут такой как будто как язычок. Если за него потянуть, то легче будет вытаскивать. Я начинал сверху. У меня это получилось труднее, пока не дошел до низа. Резиновый уплотнитель демонтирован. Данное углубление и вал я протер чистой тряпкой и сбрызнул силиконовой смазкой. Вот так выглядит резиновая заглушка между моторным отсеком и салоном автомобиля. Ее лучше вытаскивать, цепляя отверткой за пластмассовые бортики. Ну вот, друзья, закончил работы по устранению скрипа в руле. И хочу продемонстрировать, что получилось, результат. Вот смотрим. Вот. Ну, какой-то звук там все равно есть. Это, видимо, все равно работает механизм. Но такого уже воя конкретного, как было, нету. То есть гораздо тише. И во время езды вообще его не слышно. Так, ну, в общем, я доволен, что у меня получилось. Значит, пишите комментарии. В комментариях, значит, пишите советы, пожелания, может быть, какие-то рекомендации, как что лучше делать. Вот. Ну и все. Заканчиваю на этом. Всем добра. Счастливо.